Камила, привет! Мадина. Ой, у меня такое хорошее настроение. Я с утра слушаю классическую музыку, и у меня прям такой подъем, знаешь, эмоциональный, внутренний. И даже пока шла на работу, я посмотрела на мир другими глазами. Значит, все-таки не зря говорят, что красота, что музыка открывает людям глаза на красоту. Однозначно не зря. И обычно в это время уже чувствуется дыхание зимы, хочется запасаться носками, мягкими свитерами, обниматься с котами, не знаю, потому что они тепленькие, Да, мягенькие. это точно. Но в этом году, мне согласна. кажется, ноябрь какой-то особенный. Я с тобой полностью, Камил, согласна. Он настолько хорош, что я между делом предлагаю посвятить наш сегодняшний эфир сладкому ноябрю. С удовольствием. Камил, вот ты сегодня, как я уже вижу, такая вся на подъеме, а вот психологи говорят, что общий упадок сил в ноябре практически неизбежен, ты знаешь? Ну, может быть, он меня еще ждет, я не знаю. Я не думаю, но на случай, если все же депрессия нас настигнет, есть выход. Как говорят психологи, нужно задействовать различные адаптационные ресурсы организма. Звучит очень умно, но как это сделать? Они пишут, собственно? Ну, у нас магия телевидения, мы все можем с тобой, поэтому сейчас мы пригласим человека, который точно нам расскажет, как правильно это сделать. У нас в гостях психолог Алана Даурова. Здравствуйте, Алана. Проходите. Присаживайтесь, пожалуйста. Рада вас видеть. Сейчас вы нам все, надеюсь, и расскажете, чтобы мы не впали в осеннее уныние. Ну, для начала, как, в принципе, распознать осеннюю депрессию? Ну, в целом, осенняя депрессия, это вот расскажу немножко о депрессии. Осенняя депрессия, мы слышим вообще этот термин где-то с 2005, не где-то, а 2005 года открыл ученый, терапевт, и вот с этого времени мы вообще узнали про это. Осенняя депрессия чаще встречается у женщин, нежели у мужчин. И пик в возрасте именно 40-55 лет обычно, по статистике. Конечно, есть и у детей. У детей обычно мы замечаем с 9-летнего возраста. Например, после каникул они не хотят идти, возвращаться в школу. То есть у кого-то это стресс, для кого-то нет. И вот такие моменты есть и у детей. Что касается вот самой депрессии, очень много признаков, факторов, которые влияют, которые могут спровоцировать, но в основном это гормональный фон, нарушение гормонального фона. То есть все почему именно осенью начинается? Отсутствие прямых солнечных лучей. То есть когда организм уже не чувствует энергию солнца, начинает вырабатывать мелатонин. А мелатонин это, как мы все уже знаем, Гормон, который позволяет... Гормон, который вырабатывает уныние, вялость и в целом депрессию. Да. Чтобы выработать серотонин, нам надо немножко себя поднять. То есть чем поднимать, вот эти факторы можем уже разобрать в дальнейшем. Да, конечно, очень интересно. Вообще, а еще мне интересно, оптимисты и пессимисты, они по-разному переживают вот эту осеннюю депрессию? Или нет различия? Естественно, по-разному. Каждый индивид тоже переживает по-разному. То есть, если холерик, меланхолик, флегматик, да, но все равно они переживают все по-разному, все по-своему. То есть тут надо понять черту, характер, именно осложненность депрессии, и уже в соответствии с этим вырабатывать правильный путь решения и коррекции. Например, бывают люди, которые уходят в уныние. И вообще можно разделить депрессию на физиологический и психологический механизм. Если психологически, мы можем справиться психотерапией, какими-либо механизмами. А если уже физиология, это уже соматического характера депрессия, и нам надо, бывает, включать антидепрессанты, чтобы поднять уровень серотонина. То есть у всех индивидуально, и надо понимать причину, первопричину, от чего это идет, и потом уже в дальнейшем решать путь. Ну, а вот есть какие-то, может быть, общие принципы, по которым, да, можно как-то бороться с депрессией? В основном нам очень помогает, например, сделать для депрессивного человека, который вот в данный момент ушел в депрессию, сделать график, план работы. То есть, вот, например, у меня клиент, мы делаем график, план работы, то есть у него домашнее задание, чем он должен заниматься. В графике все расписано, например, поминутно, то есть он не дает себе время на безделье, на лень. Хочет, не хочет, что-то делает. В основном нужно, чтобы у человека появилась какая-то цель, какие-то мечты. Когда у нас есть цель, мечта, мы стремимся
больше идти к цели, и нет времени на депрессию. Больше гулять на свежем воздухе, больше проводить время с друзьями в обществе. Самое главное, не изолировать себя и не быть одиночкой. Больше уходят в свои мысли, и этим хуже же, и еще глубже уходим в депрессию. Закапывают себя тем Да, самым, да, глубже да. в депрессию. А я недавно слышала о том, что от осенней хандры спасают фрукты и цветы таких солнечных, ярких Конечно. оттенков. Витамин С – это главный фактор, который может выработать огромное количество серотонина, и нужно употреблять в большем количестве. Также, вы правильно сказали, нужно в режим, в дом, в комнату включить какие-нибудь яркие краски, чтобы они напоминали о каком-то хорошем поступке, о какой-то хорошем воспоминании. То есть... О солнце, о лете, о море. Ну да. Самые приятные, теплые Самое главное – воспоминания. это солнечные лучи, и больше выходить. День короче становится осенью, солнце тоже уже не так ярко, и основной причиной в основном становятся вот эти признаки. Мне кажется, что современной женщине, да и в принципе и мужчине, сложно впасть в депрессию, потому что они постоянно работают и не хватает времени даже на депрессию. Да, ритм Это жизни плохо такой или правда. хорошо? В любом случае, у любого человека, у женщины, у мужчины, у идеального, идеальных, конечно, нет, но у загруженного, незагруженного должно быть в своем графике время для себя. То есть и в дне, и в неделе, и в месяц, 1 час хотя бы, но время должно оставаться для своих мыслей, именно чтобы он мог разобраться, человек сам с собой, со своими мыслями. Алана, а вот каких признаков депрессии, таких явных, уже нам стоит опасаться, и что должно стать сигналом для того, чтобы мы понимали, что сами мы уже не справляемся и нужно обращаться за помощью? Ну, конечно, в лучшем случае, когда в депрессию человек уходит и уже чувствует, что сам с собой не в силах справиться. Вот, например, по статистике на моих клиентах могу даже сказать, вот люди уже обращаются в крайних случаях, когда они уже попробовали и кучу специалистов, и антидепрессантов, то есть уже антидепрессанты не в силе помочь им, так как они сами с собой не могут справиться. Антидепрессант тогда не помощник, потому что там надо в комплексе работать, медикаментозно, и психокоррекция тоже необходима. То есть, когда у человека уже появляются негативные мысли, сделать что-то с собой, там, навредить окружающим, это уже, конечно, важный фактор, и тогда уже стоит обратиться к специалисту, чтобы не сделать какие-то ошибки. Главное вовремя заметить, но я думаю, Да. благодаря вашим рекомендациям теперь наши телезрители будут знать и будут всегда начеку и внимательны к Будем себе, надеяться. к своему состоянию. Вкусная еда, она способствует? Правильное питание – это, конечно, правильное питание, баланс всего здорового образа жизни. Это необходимость. И люди забывают, например, в суете, как вы сказали, загруженный человек, и забывают правильно питаться. Правильное питание – это один из пунктов коррекции как раз. Вот Правильное часто питание, люди- заняться спортом, чем-то себя развлечь, именно выходить куда-то на прогулку. Это все, конечно, в комплексе должен человек соблюдать. Ну, вот часто же люди какие-то стрессы в жизни заедают, что приводит тоже к нехорошим последствиям. Это тоже Вот бывает, грань да. такая тонкая. Кто-то заедает, и кто-то поправляется, а кто-то, наоборот, от стресса уходит в уныние и теряет вес. То есть тут тоже спорные моменты. Две грани. Да. Ну что ж, спасибо вам большое. В принципе, мы все поняли. И, кстати, если мы сегодня говорим про ноябрь, ноябрь очень интересный день на даты. Также в ноябре отмечается во всем мире и в России 22 ноября отмечается День психолога. Так? Да. Совпадение? Ну, не знаю. Все-таки ноябрь сложный месяц, да, переход к зиме. Ну, для кого-то сложно. Вот если человек себе определил, вот этот для меня понедельник сложный день, точно так же и здесь по жизни идет. Вот если Как себя запрограммировать. Да. То есть я не замечаю, что для меня это сложный переход и сложный месяц какой-то. Главное, с позитивным настроем Да, приступать да. к любым делам. Спасибо вам большое за то, что пришли к Не нам за что. сегодня и поделились информацией и научили нас многому за сегодня. Спасибо вам. Спасибо вам огромное. Ну что же, ноябрь, как мы уже сказали, полон множеством различных интересных дат. Я уверена, что мы, Камил, с тобой знаем не про все, а вот поподробнее нам о том, чем знаменателен сегодняшний день, ноябрь в целом, нам расскажет наша коллега Инна Макиева. Инночка, мы тебя уже ждем. Я, Камил, подсяду к тебе, чтобы Здравствуйте, Инну девушки. видеть получше. Здравствуй, Ну, если Инна. честно, ноябрь, а именно 5 ноября, очень богатый день на события. Помимо того, что в этот день родились такие известные актеры, как Тильда Суинтон, Сэм Роквелл, Вивьен Ли и Джо Дассен, произошло очень много знаковых событий. Для начала у меня вопрос. Камила, Мадина, вы смотрели фильм «В, значит, Вендетта»?
Я смотрела, Я Камила, нет. ты. А как вы думаете, что связывает эту картину с сегодняшним днем? Ну, тут, я думаю, ты уже нам поможешь. Я не так хорошо помню все действия, которые проходили там. Дело в том, что создатели фильма, они опирались на комикс одноименный, где главный герой Ви очень перекликается с таким историческим персонажем, как Гай Фокс. Это один из организаторов порохового заговора в Англии, который происходил в 1605 году. Контекст таков. Гай Фокс, дворянин и католик, решил вместе со своими единомышленниками взорвать английский парламент в ночь с 4 на 5 ноября вместе с королем Яковом I. Но у них ничего не получилось, заговорщиков поймали, казнили, а 5 ноября официально стали праздновать как День спасения короля. Но через многие годы этот праздник в англоязычных странах сошел на нет, появился новый праздник – Ночь Гая Фокса или же Ночь костров. В этот день англичане или другие жители англоязычных стран запускают в небо петарды, зажигают костры и сжигают чучело самого Гая Фокса. А вообще маска, вот эта знаменитая, которую создал тоже создатель комикса одноименного, она стала таким популярным предметом всех публичных демонстраций, митингов по всему миру. Также ее использует группа анонимных хакеров Anonymous для своего обозначения. Ну и если мы уже заговорили о кинематографе, то 5 ноября 1934 года впервые вышел в свет фильм «Чапаев. Братьев Васильевых», и премьера состоялась в Ленинградском кинотеатре «Титан». Примечательно, что к этому фильму, именно к премьере, не напечатали ни одной афиши. И вы, наверное, сейчас меня должны спросить, почему? Почему? И сразу же я отвечаю, потому что создатели попросту не успели напечатать их, потому что за 2 недели всего закончили до премьеры фильм. Ну, в целом, утренние сеансы в этот день были малолюдными, и только к вечеру начались такие очереди уже к подступам кинотеатра. Но начался ажиотаж, который продлился несколько недель. Фильм получил много наград, не только советских, но и зарубежных, и стал таким хорошей основой для многочисленных анекдотов о Петьке и Чапаеве. И ровно через год, но уже на другом конце земли, в 1935 году в свет выходит самая популярная, самая продаваемая настольная игра «Монополия». Тогда она стоила всего $2, но абсолютный ценовой рекорд эта игра побила тогда, когда в 1998 году ее создал и продали ее за $2 миллиона. Создал ее ювелир Сидни Мобил, и он инкрустировал само поле этой игры в 23-каратное золото, а ячейки в бриллианты. Ну, в целом игра очень популярная, она меняется каждый год, есть много версий, каждый год устраивают чемпионат по игре в «Монополию». И примечательно, что есть такая неофициальная игра «Монополия Владикавказ», в которой есть такая локация, как Осетия, что наше телевидение. Как приятно. Как приятно, да. Ну, если уже разговор прошел про тему телевидения, то сегодня наши коллеги из Останкино отмечают такую знаменательную дату. Дело в том, что Останкинская башня в 1967 году в этот же день была сдана в эксплуатацию. На ее строительство было потрачено очень много денег, и изначально она была высотой 533 метра. Но сейчас она в высоту уже 540 метров из-за того, что там появился флагшток. Останкинская башня, она буквально достает до небес по сравнению с другими московскими многоэтажками, и не случайно ресторан, который находится на высоте 328 метров, назвали «Седьмое небо». Но прикоснуться к небесам москвичи могли еще в 1929 году. Все дело в том, что в этот день открылся Московский планетарий на улице Садовой, Кудринской. На его строительство потратили 250 тысяч советских рублей, и вот эту саму конструкцию, планетарий, с помощью которого можно было увидеть небесные светила, была предоставлена вся эта конструкция немецкой фирмой Carl Zeiss. Это такая известная фирма, которая сейчас занимается производством оптики для медицины, астрономии или фототехники. К этому случаю
Владимир Маяковский даже написал стихи, которые заканчиваются строками: «Должен каждый пролетарий посмотреть на планетарий». Ну и в 1900... Наконец-то ты заглянула в свои листики. Феноменальная память, Да, хочу как ты это все подметить. запомнила. Я все думала, когда же она заглянет в листики и посмотрит хоть одну дату. Ну, я так немножко заметила, что, оказывается, я закончила, и вот таким было насыщенное 5 ноября в Очень, истории. Ну, а каким оно будет в Осетии, мы, наверное, узнаем уже из сегодняшнего выпуска наших новостей. Да, Да. обязательно. Спасибо тебе большое, Спасибо Инна. огромное, Инна. Очень интересная информация. Мы обязательно будем ждать тебя еще к нам в гости. Спасибо, что пришла к нам. Да, ну ты не уходи, я думаю, тебе будет интересно послушать нашего следующего гостя. Но сперва небольшая отбивка. Безусловно, ноябрь богат на важные даты и в осетинском календаре. Конечно же, мы не могли обойтись без эксперта в этом вопросе. Пригласили сотрудника СОИКСИМ Батраза Битиева, который всегда приходит нам на помощь и с радостью делится с нами столь ценными знаниями. Здравствуйте. Батраз, здравствуйте, присаживайтесь к нам. Добрый день. Мы очень рады вас видеть. Мы Взаимно, знаем, что взаимно. вы, как всегда, принесли нам ценную информацию. Расскажите, пожалуйста, чем знаменателен ноябрь для осетин? Ну, в ноябре празднуется один из главнейших праздников у осетин – Джиаргуба, который, вот как мы сейчас празднуем, точно так же вот неделю праздновали наши предки. Главный смысл Джиаргуба – это совершение сельскохозяйственного цикла. Но помимо, вот, даже весь месяц ноябрь называется Джиаргуба, именно по-осетински. Но есть еще второе название месяца ноябрь, это Чинзахшафтемай. Потому что именно в ноябре месяце, когда основные сельскохозяйственные работы закончены полностью, а в горах еще не выпало много снега, люди решали вопрос Сердечные дела. Со свадьбами, да, сердечные свои вопросы. И даже если в поговорку вошло «Баркачен феджадичен захшавшканзенен», то есть именно благодатную осеннюю пору сыграем свадьбу, да. Очень интересно на самом деле. А чем-нибудь отличается то, как праздновали раньше? Помимо того, что это была неделя, так же, как и сейчас, какие-то, может быть, новшества есть сегодня в праздновании Джиаргуба или так же, как и наши предки? Нет, вот именно этот праздник мы празднуем точно так же, как и наши предки. То есть даже название дней вот, соответствует. То есть донесли мы это Вот, до нынешних дней? Вот это полностью Удивительно. донесли, потому что настолько важный праздник, что вообще без никаких изменений мы его донесли. А что еще делали в ноябре? Ну, Какие праздники были? Ну, в ноябре, я же говорю, свадьбы и Джиаргуба. Больше других праздников не было. Ну, и это достаточно, потому что осетинские свадьбы, как мы знаем, они многолюдные. Праздновались несколько дней. Да, и поэтому люди находили себе развлечения. Ну, вообще осень для осетин была каким-то важным, да, наверное, тоже Конечно. временем года. Конечно, была важным временем года, то есть это сбор урожая. Ну, они собирали вот Наконец-то пожинали плоды своих трудов, да? да? Да, своих трудов, если так правильно можно выразиться. Так что, ну, вообще осень начиналась пораньше, чем современная Сегодня. календарная. Она начиналась после праздника Атенек, то есть это начало августа. Еще его назвали Саргише. То есть до этого праздника нельзя было косить. И именно с этим праздником тоже связаны вот переходные моменты. То есть парень становился мужчиной в 16 лет после того, как выходил на косьбу. То есть ему готовили полный комплект одежды. Подпоясывали. Подпоясывали, да. Это я уже запомнила. Обязательно подпоясывали, и он выходил косить. И вот с этого момента он считался взрослым и мог даже жениться. Сразу же играть свадьбу осенью. Да, как раз. Очень важно, действительно. Ускоренный вариант. Ускоренный вариант, если договорились, то могли сразу в ноябре сыграть. Батраз, а вы сами любите осень?
ну как сказать, вот осень, как в этом году, теплую, солнечную я люблю. Да, все подмечают, какая она Да, замечательная у нас в осень. прошлом году такая же хорошая осень была, а вот осень дождливую, слякотную я не люблю. Не очень уже. Да. Спасибо вам большое, Вам Батрас, спасибо. за то, что пришли к нам сегодня. Мы вас ждем снова в гости с еще более интересной информацией. Всегда пожалуйста. Спасибо Вам большое. У нас короткая реклама, не переключайтесь, совсем скоро мы вернемся. Камил, ну, на мой взгляд, осень – это еще и отличный повод обновить семейный фотоальбом. Ты как считаешь? Кстати, да, и основной тон такой фотосессии придают цвета осенние, да, это опавшие листья, это изменившие цвет деревья. Я согласна, это очень красивое время, и вообще, мне кажется, тон задает именно погода, да, она настолько непредсказуема, что ты не можешь представить, какой будет фотосессия. Либо она будет как солнечное утро, яркая, либо дождливая, как дождливый день, да, такая хмурая, пасмурная. В общем, действительно, осенняя Вариантов фотосессия – это много, загадка. но вот я считаю, что сейчас мы с тобой узнаем все секреты о том, как сделать такую фотосессию незаурядной, необычной, и самое главное, интересной и запоминающейся. У нас в гостях фотограф Полина Верещагина, которая нам, надеюсь, все ответы на наши вопросы сейчас даст. Здравствуйте, Полина. Рада вас Спасибо, что видеть. пришли. Расскажите для начала, вот на ваш взгляд, что является основной положительной чертой осенних фотосъемок? Ну, на самом деле, осенние съемки, вот самое частое для девушек, это поднятие настроения. После того, как лето ушло, все впечатления о морях остались там, и хочется каких-то вот новых ярких впечатлений. Следом все бегут сниматься, сразу листочки, цвета, краски. Это все вот без этого никак. А как подготовиться к такой фотосессии? Потому что, как я уже и сказала, это очень непредсказуемая фотосессия, потому что ты не знаешь, какая погода будет завтра. Ну, смотрите, в первую очередь самое важное – это выбор фотографа. Вы должны выбирать его сами. Подруга Оля сказала, как было круто, это не считается. Это ее впечатление, ее фотографии. Вы должны посмотреть и выбрать того фотографа, который нравится работами именно вам, и в общении с которым вы себя чувствуете спокойно. Если вы идете на семейную фотосессию, вы не должны смотреть на дядю-фотографа и думать, вот я сейчас что-то сделаю, моего ребенка поругают, как мой ребенок отнесется к этому человеку. Чтобы было доверие, да? У вас Очень должно важно. быть доверие и контакт, взаимодействие с этим А человеком. как заранее обрести этот контакт? Прийти пообщаться перед тем, как Предварительно. договариваешься на фотосессию? Вообще, чаще всего достаточно просто посмотреть профиль человека, понаблюдать 5 дней, неделю. Вы видите посты, вы видите в его сторисы. Допустим, ну, я бы не повела дочку на фотосессию к человеку, который выкладывает себя курящим, свои какие-то гуляния. И вот это уже для меня показатель. И Тревожный также звоночек. у каждого они свои. Да, то есть соцсети все-таки по ним мы можем ориентироваться уже по тому, Да. какой человек. Это же личный бренд, Да. и он показывает все. Полин, как мы уже и подчеркнули, есть много вариаций осенних фотосессий. Вот все-таки какие самые, наверное, популярные и какие неизбитые, так скажем, более необычные? Ну вот в данный момент самым популярным все-таки считается лайфстайл фотосессия. Какие красивые А- фотографии. Это вот ваши, да, Да, фотографии? все верно. Это семейные съемки. У меня вообще тематика работы — это семейные фотосессии, съемка детей. И вот сейчас все делят, вот, что хотят, сказку или лайфстайл. Но никто не обращает внимания на то, что даже лайфстайл фотосессии — это та же самая постановка. Наш лайфстайл, мамочки, это дулька, это растянутая майка и быт. Но мы же его не фотографируем. Фотосессия же не про это. Да. Мы снимаем наши эмоции в этот данный момент, потому что наша память сложена так, что мы запоминаем хорошее и стараемся убрать оттуда плохое. Именно поэтому вот во взаимодействии фотографа и модели важен контакт, чтобы фотосессия не была для вас в тягость и оставила как можно больше именно воспоминаний. А какие цвета в одежде лучше избегать во время таких осенних фотосессий? Вообще, в принципе, при фотосессии у нас все цвета, как у стилистов, как у фотографов, делятся на хроматические и ахроматические. Хроматические — это все цвета радуги, и которые из них выходят более насыщенные и более приглушенные оттенки.
Независимо от того, фотосессия осенняя, фотосессия просто, лучше использовать не более 3 хроматических цветов и выбирать наиболее благородные оттенки, чтобы они были приглушены, чтобы они не были слишком кричащими, навязчивыми. Фотосессия, она же не про одежду, она про вас. И поэтому одежда, она должна быть гармоничной, но от вас не отвлекающей. Мгм. То есть она должна выражать мое внутреннее Да. состояние также, да, для Да, того, чтобы совершенно верно. впоследствии опять-таки увидеть свои фотографии, вспомнить, в каком я состоянии пребывала. Хорошо мне было или Да, плохо? вы же, смотря фотографии, не думаете, ой, а в 7 лет у моей доченьки вот такое платье было. да. Нет, вы смотрите, как она улыбается. Да. Полин, а все-таки осень, время года не короткое, как и все остальные, в принципе. Какое время лучше выбрать, какой месяц? Вот, допустим, ноябрь у нас сейчас. Можем мы еще продолжить, да, активно, я думаю, Конечно. сниматься? Погода пока позволяет. Осенью вот вам главное выбрать концепцию съемки, что вы хотите. Вы хотите яркую, насыщенную фотопрогулку или вы хотите себе киношную, шоколадную фотосессию. Выбрать под нее образ и идти уже дальше в то время, которое нужно. Например, с середины октября до начала ноября, вот это самая золотая пора. У нас Цей, он прям такой разноцветный, волшебный. Туда просто приехать, и это прям вот для души вдохновение. А ноябрь — это уже время шоколадных картинок, когда более строгий костюм, более такая вот мягкая, спокойная прическа, прогулка, кофе в руках. То есть, я так понимаю, с концепцией вы можете помочь, да, Конечно, клиенту? от и до. Все. А мне вот интересно, за что вы любите осень? Больше всего за свое состояние. Вот просто чаще всего встречаются люди, которые осенью, они унылые, они вот безактивные, безжизненные. У меня же наоборот, я тяжело переношу летнюю жару, и когда она уходит, у меня все, у меня начинает вот так вот рваться. То есть это ваше время стремление, года? Да, у меня начинаются вот эти шарики, заролики, что сделать, где снять, где сейчас будет красиво. И у меня начинаются именно творческие съемки. Пора вдохновения. Да. Класс. Спасибо вам большое, Полина, за то, что пришли к нам сегодня. И я сейчас предлагаю посмотреть опрос. Мы задали тот же самый вопрос жителям нашего города, и сейчас узнаем ответы. Да. Красиво бывает, особенно в доме. Природа всегда красивая, что деревья разноцветные, уже как бы листья разноцветные, разного цвета, что урожай поспел, что как-то все равно все вокруг как бы Божье создание, и все прекрасно осенью. Я осень на самом деле полюбила в Осетии, потому что она здесь очень красивая, в отличие от Питера, там она холодная и мокрая. Здесь у нас очень красиво бывает в горах. Ну, нашу осень люблю за хорошую погоду. Мой день рождения. Меркантильно. Уже прошел. За то, что можно надеть красивое пальто и гулять с чашечкой кофе. Осень за то, что отличная погода. Не жарко, не холодно. Среднячок. Солнышко еще такое, знаете, не прям жаркое, светлое. Лично для меня осень – это пора творческого вдохновения и различных новых начинаний. Так А же, еще- как и для нашей гости. Да, Полины. абсолютно верно. А еще, мне кажется, это отличное время для того, чтобы сменить имидж. Да, Проще согласна. всего, мне кажется, сделать это можно, когда ты меняешь прическу. Всем девушкам, я думаю, это знакомо, прическу или стрижку. И вот как сделать так, чтобы эксперимент оказался удачным, нам сейчас расскажет стилист-парикмахер Ирина Александрити. Здравствуйте, Ирина. Рады вас видеть. Взаимно. Предвкушаем уже то, какие секреты вы сейчас нам раскроете. Для начала вообще у меня возникает вопрос, почему именно осенью хочется отстричь длину, что-то изменить в прическе? Вот вы как-то это с чем-то сопоставляете? Ой, осень — это такая унылая пора после жаркого лета. Для вас яркого. все-таки унылое, да? Да, но не совсем унылая. Смена имиджа, то есть вот для смелых девчонок, у кого нет настроения, чуть депрессивное состояние, то есть смело можно бежать в салон. То есть Всё в за наших сменой руках. красоты. таким запросом достаточно часто приходят клиентки, я так понимаю. Мы не одни такие. Да.
А вот давайте немного поговорим, может быть, о трендах. Что сейчас модно? Какие стрижки, может быть, окрашивание или прически? На что сделать акцент? Так, ну, в этом году, я думаю, и в новом году каре. Конечно, каре опять благодаря волнам заиграли по-новому. То есть стрижка каре опять как бы в тренде благодаря Новой укладки, новой укладки волнам, да. Вот. А каре какое? Удлиненное или коротенькое? Разные длины, Ага. разные длины. То есть это очень стильно, очень модно. Можем фантазировать. Ты общем, как да. смотришь на каре? Я уже задумалась. А что касается, да. может быть, окрашивания? Вот я, например, грешу немного этим. Мне постоянно хочется меняться в цвете волос, но вот я не всегда решаюсь, конечно. Но, может быть, сейчас вы мне подскажете какое-то модное направление? Я придерживаюсь естеству. Естественно, сейчас модное окрашивание, балаяж. Это как? То есть играем на концах. То есть сохраняя, вот как у вас, ваше естество. То есть вот, естественно, все модно, естественно. То есть как раньше было модно, допустим, амбре, то сейчас То есть это тоже модно. легкий вариант амбре, да? Амбре в сочетании с вашим натуральным цветом. Как интересно. Да, достаточно интересно. Я То возьму есть обязательно на натуральные заменку. оттенки на всегда, заметку я этот тренд. думаю, в моде. А если говорить про укладки, в моде ли все еще активные, пышные Я думаю, нет. начесы? Ну, расскажите, Я думаю, пожалуйста, нет, это, нам. конечно, круто, но я думаю, нет. Очень модно, как я люблю, легкий беспорядок, волны, конечно же, волны, хулиганство немножечко, да. То есть закрепшие волосы мы убираем, да, залакированные крепко, Нет, легкая да, небрежность. без лака, просто естество, легкие волны. А что посоветуете, если девушке хочется каких-то изменений, но на радикальные она не готова? Но все-таки хочется, может быть, освежить как-то образ. Ну, то есть, опять-таки, можно поиграть на концах, сохраняя естественный ее цвет волос. Это на сегодняшний день во всем мире самые крутые окрашивания – это естественные. То есть, как я говорила, балаяж, аиртач. То есть, игра цветов на концах, сохраняя с переходом к натуральному оттенку. А мы не боимся того, что наши волосы будут повреждены из-за окрашивания? Как мы можем, может быть, вы нам какой-нибудь лайфхак посоветуете, как сделать так, чтобы волосы в эту осеннюю, такую довольно суховатую пору, когда уже у нас работают радиаторы дома, как нам ухаживать за волосами, чтобы сохранить вот это эту красоту? окрашивание, но абсолютно очень щадящее. То есть вот блики, там не идет осветление, повреждение для кончиков. И тут как бы блики. Питательные маски для каждого индивидуально. Я не могу сказать, что одна фирма там. Да. Я люблю Олин, уход Олина, в общем, вот питание кончиков, шампуни. Для моих клиентов и меня Олин замечательный уход. А что касается домашнего ухода, может быть, какие-то у вас есть секреты домашних масочек, например? Сейчас, кстати, очень популярно кокосовое масло. Его наносят на концы перед тем, как помыть голову. Что скажете? Его наносят после того, как вы уже помоете голову. После? Такое я еще не слышала. Да, кокосовое масло, чтобы смягчить сушку более феном или утюжком, уже волос более пропитанный, не подвергается как термозащита. повреждению. Да. Здорово, надо обязательно попробовать. Да, вот Спасибо так вам вот. большое за то, что пришли к нам сегодня. Спасибо вам. Спасибо. Ну, я думаю, будет очень интересно узнать у наших телезрителей, как они проводят эту осень, как они ее... нет, у нас сюжет. Все-таки такой у нас головокружительный, опять-таки, эфир, что все в моей голове перепуталось, я думаю. Да, у нас сюжет о том, как иностранцы проводят осень здесь у нас в республике. Да, давай посмотрим, может быть, что-то возьмем на заметку себе. Anterior, передний, каудалис, нижний, краниалис, верхний, краниальный, декстер. Анатомия не самый легкий предмет и на родном языке, а уж на иностранном. Эрика Акоста родом из Эквадора. Учится на первом курсе стоматологического факультета СОГУ. Самым сложным для нее оказалось выучить русский язык. Yo puedo más leer en latín, es más fácil para mí, pero en ruso se me complica. Mi amiga una vez me vio que yo estaba repasando más en latín y se burló de mí porque me dijo que eso es fácil para ti, tú deberías repasar más en ruso.
Y así fue, porque yo leo más rápido en latín que en ruso, y es complicado. Эрика выбрала Россию не случайно. Старшая сестра получала специальность инженера в Твери. В свое время она выиграла грант на обучение, влюбилась в Россию и советует своим родным переехать сюда. Ella vio que yo quería ser odontóloga y ella me ayudó. Ella encontró la universidad y ella me aconsejó, me dijo que era una buena universidad y si yo quería, ella me podía ayudar con los trámites. Y aquí estoy, aquí estoy. Однако это решение далось Эрике совсем непросто. На родине остался ее сын Исаак. Пока нет возможности привезти его в Россию, он живет с бабушкой. Se tiene que avanzar, porque hay que darle un buen futuro a mi bebé. Si yo sin profesión, por lo general no se tiene sustento, no se puede trabajar. Entonces yo tengo un plan establecido de que quiero terminar mi carrera, volver a mi país o trabajar aquí si se da la oportunidad, por supuesto. Yo quiero viajar con mi bebé. Yo quiero muchas cosas. Я хочу много вещей. Одно из любимых мест Эрики во Владикавказе – Центральный парк. После учебы она прогуливается здесь с друзьями и наслаждается яркими осенними красками. Bueno, el otoño en Ecuador es totalmente diferente, no se parece en nada. Por lo general aquí yo veo, o sea, se puede notar más en los árboles cómo se quedan sin hojas, o sea, cómo se aproxima el invierno. Pero no, en Ecuador es como un día normal, tú ves 2 que 3 hojitas en el suelo, pero nada más. O sea, no es tan visible como aquí. Aquí se ve bonito, o sea, todo como cambia. На родине Эрика танцевала в местном ансамбле народного танца. Когда приехала в Осетию, стала интересоваться и осетинскими. Говорит, что пока что их сложно понять. Осетинские танцы более сдержанные и изысканные. Но отказываться от задуманного Эрика не собирается. Впереди еще много времени и возможностей. Наталья Адырхаева, Диана Кабалоти, Заур Кодзаев, телеканал «Осетия». Осень – та самая пора, которую не раз воспевали поэты, художники. Ты знаешь, а мне вот не хочется даже заходить домой, хочется прогуливаться по улицам, разглядывать потрясающие здания, прекрасные деревья, которые всеми цветами радуги переливаются. Это какая-то вот особая пора. Да, я тебя очень понимаю, тем более сегодня у нас в студии девушка, которая осень превращает просто в настоящую сказку, с которой точно никуда не хочется уходить. У нас в гостях организатор камерных мероприятий Марина Тарасова. Здравствуйте, Марина. Здравствуйте. Здравствуйте. Присаживайтесь. Ну, расскажите, как вы превращаете осень в сказку? Знаете, это такое очень дело новое для Осетии, поэтому стараемся делать красиво. И осенью особенные мероприятия, летом были немного другие мероприятия. Расскажите нашим телезрителям чуть подробнее, о чем речь. Мы-то с Мадиной понимаем, о чем мы говорим, чуть подробнее. В начале этого года, нет, в конце 2019 года мы провели такое пробное мероприятие на природе, то есть это собираются девочки, совершенно незнакомые между собой, и на природе мы организовываем, называем их так, пикник. В формате пикника, но сейчас это переросло уже в более такой формат, мы их называем камерные мероприятия. Вот, на природе, это то есть полноценный стол. Декорируете очень да. красиво столы, сервируете, элементы различные добавляете, которые создают настоящую атмосферу, мне кажется, поистине. Такой очень европейский красиво. Стиль, да? Наверное, да. Как вам пришла эта идея? Знаете, мне кажется, из детства все идет. Это как-то всю жизнь я несла в себе. И возможно, что встретив определенных людей в своей жизни, которые способствовали этому, ну, девушку, в моем случае, как-то у нас совпали вот мысли. Она фотограф,
но тоже ей это очень близко. И мы первое мероприятие с ней организовали. Потом вот как-то пошло-поехало. Есть, то есть у нас два вида. Это общие пикники, где собираются незнакомые люди. То есть это вот очень-очень ново. Это очень интересно. Да. Я даже не слышала. Я думала, что собираются подружки. Да, Правильно? есть индивидуальные. То есть это компания, которая до 20 человек, определенная компания, а есть вот эти общие, где, то есть вы можете одна записаться, прийти. Классно, здорово. Вы можете с подругой, с сестрой, есть 5 человек, кто приходили. И вот собирается очень душевная компания, которая буквально через 10 минут этого мероприятия превращается в одну дружную компанию. И вот на сегодняшний день было таких 4 мероприятия, общих пикника. И все проходили очень весело, очень... Что требуется для участия в таком пикнике? Желание, хорошее настроение. Так. Ну, определенные какие-то есть еще моменты, которые уже понятно, обговариваются финансы индивидуально. какие-то, Да. Но я могу, или любой желающий может обратиться к вам в Конечно, Инстаграм, да, да. написать вам, позвонить и записаться. Да. Ну, мы будем иметь в виду. Спасибо, что рассказали. Марин, вот а как удается, мне интересно, всегда придумывать что-то уникальное, новое, не похожее на предыдущее? Потому что я смотрела ваши соцсети, и всегда какие-то есть у вас детали новые. Как-то по-новому вы их оформляете. Вот откуда вы берете это вдохновение? Мне кажется, сегодня очень много площадок, откуда можно черпать вдохновение. Тот же самый Pinterest. Не буду лукавить. Есть такое приложение классное, где очень много идей, причем идей всего мира, со всего мира. Там может совершенно не вещь какая-нибудь, там, я не знаю, дерево, цветочек, погода, солнце, что угодно может... На какую-то мысль натолкнуть, да? Да, на определенную. А вы занимались ранее, может быть, ИЗО, Нет. творчеством? Нет. То есть вы далекий от творчества человек, по сути? По сути, да. Изначально? По сути, да. Изначально. Я всю жизнь работала на работе, которая абсолютно никак не связана с творчеством. Наверное, и страдала от этого, но вот в итоге... А сейчас вы не проходили курсы обучения? Нет. Просто Просто сами все пробуете. Да. Просто на опыте. Все на опыте. Красиво, как мы видим. Да, вы так легко реагируете, говорят, да, сама. Просто меня, например, это удивляет, потому как я человек творческий изначально, с самого детства, но я не могу себе представить, чтобы я создала вот такую красоту своими руками и буквально там за несколько часов. Ну, это не за несколько часов делается, это подход бывает подольше. Но когда я увидела уже отдачу, то есть, как сказать, не отдачу, да, какие комментарии, это просто очень сильно мотивирует. Причем комментарии людей, не которые побывали на таком мероприятии, а абсолютно всех. Было очень много гостей приезжих, то есть люди, которые были первый раз в Осетии и очень были в восторге. Но я считаю, что я всегда об этом говорю. Я дополняю. Наша природа, она играет основную роль, а я немножечко дополняю. Немного хочется поговорить об изнанке, так скажем, этого процесса. В чем основная, может быть, сложность и бывают ли какие-то трудности в исполнении, в организации всего? Ну, в моем случае сложность – это такой момент, что у меня нет, как бы, Помощников. Помощники мне помогают, да, мне нужно помещение, то есть где все это будет, какие-то технические моменты. Только технические моменты, сложность только в них. Все. Ну и то сразу быстро проходит, когда мероприятие начинается, это все уже уходит. А вы любите осень? Конечно. Кто не любит осень? А что особенно вам нравится? Я не знаю, мне кажется, осенью бывают какие-то, может быть, у меня это бывает, особое чувство какое-то, и оно, как это сказать, оно всплывает именно осенью. То есть это как будто дежавю. Всегда бывает это осень. И весной, не буду врать. То есть такие переходы, да? Да. Вот у меня тоже возникает ощущение, предчувствие каких-то перемен хороших, грядущих. И я надеюсь, что так оно и будет. Мы желаем вам творческих успехов. Вы действительно делаете что-то прекрасное. И я надеюсь, что вы будете процветать в дальнейшем. И, наконец-то, все технические моменты отойдут в сторону, и вы сможете раскрыть свой весь потенциал. Спасибо, что были у нас в гостях. А у нас как раз-таки, Камил, я думаю, не просто так спросил об этом, и интересно, что же думают по поводу того, с чем ассоциируется осень жители нашего города. Давайте посмотрим. Обязательно. С теплом и кофе.
с имбирными пряниками. Ну, как 7 ноября, вот Октябрьское этот было, и этот, революция Октябрьская. Ноябрь у меня ассоциируется, с пасмурной погодой, наверное. С красками. С листвой, камином, какао и осенью. Джоргоба. День рождения. С дождливой погодой. Ну, у меня с днем рождения, потому что, да. С листвой вот этой улицы и кофе из авеню. Ноябрь, осень, золото. С прекрасной порой времени года. Листья. Длинными осенними вечерами так и хочется чего-нибудь вкусненького. Не зря наш сегодняшний эфир называется «Сладкий ноябрь». Да, и сегодня у нас в гостях фея-кондитер, которая с удовольствием подскажет, что же мы можем приготовить в уютный осенний вечер. Проходите, пожалуйста, Здравствуйте. присаживайтесь. Здравствуйте. Рада очень вас, Светлана, видеть у нас в гостях. Ой, я тоже очень. Ну, для начала, поскольку у нас такая сегодня тематическая программа, что для вас ноябрь и в целом осень? Но если вы меня пригласили как кондитера, то ноябрь прежде всего для меня это День матери. Во-первых, это очень теплый такой праздник, я думаю, для каждого абсолютно. Во-вторых, один из самых, скажем, насыщенных, да, насыщенных, ходовых в рабочем плане. Вот. Выпадает он на последнее воскресенье ноября. В этом году у нас, получается, 29 ноября будет День матери. Вот. А во-вторых, это такие какие-то теплые десерты, тыквенные, морковные. Как бы к тыквенным пирогам у нас все привыкли, а какие-то такие именно десерты вызывают у людей панику. Но это на самом деле очень вкусно. Что сейчас модно? Вот даже не модно, что этой осенью больше всего любят заказывать у вас? Знаете, я скажу так, у нас республика такая, что это не зависит от осени, там всего у нас очень любят медовики, наполеоны, классику в большинстве своем, вот. Как-то иногда хочется вот, из-за своей какой-то, не знаю, тяги к чему-то новому, приучить людей к чему-то новому, к морковным там тем же самым, но это прям тяжеловато дается, если честно. А ваш любимый десерт? Вот какой бы вы десерт посоветовали нам попробовать осенью в такой тематической, знаете, вечерней, сидя, может романтический, быть, у камина с кружечкой какао. Именно что касается осени или... Именно вот осень. Вот сегодня мы говорим про сладкий ноябрь. У нас такая осенняя тематика. И хочется представить и ощутить в полной мере, допустим, какой-то уютный осенний вечер с чашечкой чая. Какой десерт вы бы посоветовали нам попробовать? Так, это, наверное, был бы что-то такое тыквенное. Тыквенное да, все-таки, вы знаете, потому что сейчас уже такая жизнь, когда мы можем и зимой клубнику найти, и летом мандарины, что угодно, но тыква все равно остается достаточно сезонным таким этим. И пока у нас есть возможность, я думаю, нужно пользоваться, пробовать. И это даже я сейчас говорю там, не именно про десерты, что угодно можно, кашки, еще что-то. А вот что касается десертов, да, из тыквы, что мы можем приготовить такое несложное в домашних условиях, с чем справится любая хозяйка? Я думаю, можно какой-нибудь пирог, например, маффины там тыквенные. Можно, если это отнести к десертам, можно там даже рисовую кашку с тыквой. Даже, это уже такой не домашний вариант, но я часто видела, допустим, тыквенный раф. Вот это уже в таких да, честно, я не пробовала, но... Значит, этой осенью мы переходим на тыкву, на тыквенные десерты, пробуем во всех вариациях, и я уверена, что это нам поможет прочувствовать осень как-то особенно, да, и что-то новенькое привнести в нашу осень. Спасибо вам за то, что пришли к нам сегодня, Светлана. Мы желаем вам, знаете, такой теплой, какая она сейчас является, но теплой в домашнем плане осени. Давайте, и, конечно, вдохновение для воплощения тех
кулинарных, кондитерских шедевров, которые вы творите. Мы их пробовали не раз у нас в студии. Еще не раз попробуем. Да, и советуем всем сделать то же самое. Спасибо большое. Спасибо вам большое. Ну что, наш эфир подходит к концу, Мадина. Я думаю, сегодня мы с тобой и все наши телезрители, и все наши гости узнали, так скажем, рецепт идеальной осени, как бороться с депрессией, где можно пофотографироваться, как это сделать незаурядно. Узнали, вот, так сказать, с чем можно провести уютный осенний вечер. Я думаю, это поможет нам провести эту осень невероятно уютно, атмосферно. Последний месяц осени. Да. И позитивно, что самое главное. Да. Вы смотрели дневное шоу «Между делом». Увидимся во вторник. Всем пока.